Сегодня мы решили прогуляться в соседнем городе, приблизительно 100 километров от Варшавы. Едем мы сегодня в Плотск. Мы там уже бывали, очень город понравился, интересный, с историей город. Есть что посмотреть, есть где погулять, есть что рассказать. Давайте, друзья, поедем вместе с вами и полюбуемся этим городом, погуляем. А вот, смотрите, проезжаем тут по селам. Дорога, кстати, совершенно целая. Ни ям, ни бугорков. Вот это, сейчас отрезок мы вообще проезжали новый. Только-только положили, обновили ее. Ну, везде дорога хорошая. И разметки на дороге есть. Все есть. И это мы едем, наверное, по самой-самой крайней дороге, да, к валу уже. Да. Вал, который идет вдоль Вислы. Вот. И здесь вот такие вот небольшие села, деревни. Здесь рольники живут. Много всего в этом году посадили. Вот, смотрите, обрабатывают поля. Перепахали все. Перепахали, да. И много всего было высеяно. Даже мы сейчас вот проезжали, комбайны собирают кукурузу. Кто-то уже сеет, видно, озимые культуры. Так что все работают. Тут дорога вся лежит через такие леса. Побольше, поменьше. Но все это такая лесистая местность. Где лиственные леса, где смешанные. И вот люди собирают грибы. Видите, машины стоят. Собирают грибочки. А вот мы с вами едем по такому интересному населенному пункту. Мы будем проезжать, вот покажем вам школу, какой сквер хороший они сделали, какие стадионы. И самое интересное, что здесь есть небольшой такой мини-зоопарк. Если получится, мы вам покажем его обитателей. Такой вот костел, солнце, правда, светит. Не очень хорошо его видно. Это центр этого населенного пункта. Илов, по-моему, не? Да, по-моему, это Илов. Видите, центральная часть такая, тоже здесь сквер посередине. Все ухоженное такое. И с этой стороны тоже, посмотрите, какие клумбы. Да, это Илов. Видишь, они вот написали. Думали, сегодня солнце будет, а я смотрю впереди, смотри, тучи какие появились. А тут дальше населенный пункт, где тут парки и зоопарк, это мини. Это же дальше, по-моему. Да, это дальше. Тучки появились. Да, это я ошиблась. Это не в этом селе. Следующее. Это будет, да, следующее село. Ну, тоже такое приличное село, как городок такой небольшой. Он в глубине совершенно находится уже, так сказать, вдалеке от дорог, от трасс, да, больших, от автострад. Такие сельские здесь дороги. Такое самое обычное село. Видите, кукуруза еще даже не убранная. Ой, а яблок сколько на деревьях. А уже ж заморозки ночные, а люди их не убирают. А в магазине цены не могут сложить этим яблоком. Целая куча яблоневых садов. Не, ну что, бывают, что это яблоки, почем там? Бывают, да, по скидке. 90, сейчас вот были, да, яблоки 70, в Кауфленде по злоты 70 с чем-то. Ну, или точно не помню. Целое ведро за 20 злотых. Ну туда где-то килограмм 8 максимум может войти с горой. И вот такое ведро стоит 20 злотых. Ведро бесплатное. Да, стоят прямо ведра возле этих скрынек. Ящиков. Ящиков с яблоками, такие. да.
А вот, видите, тоже там внутри яблочки, вон на полу много-много было там яблок. Да, кукурузу, видно, только-только начинают собирать. Это ее, ну что, на силос собирают? Она кормовая, да, я так думаю, это перерабатывают и на корм животным дают. Смотрите, какая красивая осень, да? О, смотри, эти О, продают. уже тыквы продают, смотрите, Конечно. разные-разные. А, вон целый прицеп стоял у людей. Да? Выращивают. Халувим скоро. Кстати, на этом месте мы не первый раз уже видим, что они выращивают тыкву на продажу. И вот здесь вот тоже люди покупают. Мы уже себе купили в магазине одну. Покупают много еще для того, чтобы украсить свою придомовую территорию. Ставят возле входов в дома вот такие вот красивые композиции с хризантемой, вереском, с тыквами. Мы, может, где-то увидим, мы вам покажем, как в Польше оформляют вот осенью входную зону в дома. Очень красиво. Украшают свой дом таким образом. Осенняя такая инсталляция. А потом съесть можно. А после заморозков ты уже ее не съешь. А ее надо съесть до заморозка, сразу после праздника. Вот. Много очень участков сейчас продается, очень много. Мы едем прямо удивлены очень. Здесь нет, а вот проезжали только. Ну да, ближе. Участок, наверное, участков, ну не знаю, 50, наверное, точно. Ближе к Новому двору Мазовецкому, вот там вот все населенные пункты, и там было очень-очень много таких пустующих полей рольных. И, очевидно, сейчас рольники очень много продают этой земли. Поделили ее и продают. Да, да. Вывели ее с рольных земель на строительные и продают. Да. Очень много, просто никогда, да, мы не видели за все время, чтобы столько всего продавалось сейчас. И очень много строится, люди покупают эти участки и строятся. Вот видите, тоже обработанные поля, а вот высажен был новый, второй урожай, это овес или рожь, видите, успели люди второй раз, видно, посеять. Это вот еще один населенный пункт. Но я не увидела, как он называется. Ты увидел? Сейчас будем уезжать. Нет. Тоже такие домики. Уже заготовили вон сено люди на зиму. Домики разные. Есть очень прям хорошие такие, ухоженные, красивые так вот дома. населенный пункт, в котором это село, в котором этот зоопарк, вон школа. А вот они недавно сделали, кстати, видите, вон дорожку сделали велосипедную, пешеходную, новая совершенно. Выложили. Да, да, в селе. Вот это поле футбольное. Да, вот смотрите, это то село, про которое я хотела вам рассказать. Посмотрите, огромное просто поле, и не одно, тут 3 поля. Посмотрите, и для волейбола, и баскетбола, и футбола, это вот все школьные поля, представляете? Вот это вот школа. Это поселок это. Не село, поселок. Да, поселок. Вот. Еще подъедем тогда, И здесь- посмотрим зоопарк этот вот. Возле костела он находится. И здесь, давай вот здесь остановимся. Здесь вот такой вот сквер тоже разбили они, наверное, в прошлом году, по-моему. Посмотрим вместе с вами сейчас. Пройдемся. Ну вот, смотрите, мы остановились, чтобы вам показать вот этот вот населенный пункт. Смотрите, это сделали такую парковку. Это не сквер, как я думала раньше. Это вот такая парковка для машин. Посредине этого населенного пункта там вон магазины есть, смотрите, кафе, костел есть. Вон даже бесплатные, ну вернее платные, очевидно, туалеты. Но главное, что они есть. Вот, смотрите, здесь вот парковочные места. Вот есть для электроавтомобилей заправка. Все тут размечено для инвалидов места. Видите, 3 места для инвалидов. И вот так вот хорошо сделали вот эту вот всю стоянку. И много всего высадили. Вот даже гортензия, вижу, с этой стороны. Но уже она замерзла, цветы коричневые.
Ну, вот такой вот небольшой, но очень интересный населенный пункт. Видите? Ухоженный такой. Туалет бесплатный. А, и туалет бесплатный. Вот туалет, он бесплатный. Вот такой вот сделали сквер. Посмотрите, посадили вот эти вот все клены. Это клен, я так понимаю. Посадили вот в такие большие деревянные... Интересно. Такие деревянные большие горшки. Емкости. Ну, емкости, да. Ржавейки. Ящики, в такие ящики. И тоже, посмотри, здорово сделали, да? Везде скамейки есть, Ты знаешь, посмотри. для чего они так сделали, мне Для кажется? чего? В случае чего можно подъехать ведлаком, забрать и сделать сцену. И можно, допустим, здесь проводить какие-то мероприятия. Ну, смотрите, как интересно. Обалдеть. Молодцы. Смотри, здорово, да? Ну, такая площадка большая. Здесь действительно можно концерты проводить даже какие-то. Может, Или так-то оно мероприятия. И Видишь, все делает. такие. Ну, очень аккуратно, красиво сделали. Кстати, посмотри. А фонари какие, смотри. Шикарные. А, и фонари, и мусорные Да. корзины есть. А вот посмотрите, это они высадили в этих ящиках. Как это Бамбук. растение называется? Нет, это в мокрых таких местах он растет. Когда так выдергиваешь это. Нет, это вот мы даже видели, он растет. Он есть в природе, растет вот это Подскажите, растение. как оно Подскажите, как оно называется. И смотрите, куда мы вас ведем. Это мини-зоопарк. Прямо Петухами. посередине, да, в центре вот этого вот поселка. Вот рядом с таким вот костелом. Вот такой вот мини-зоопарк замечательный. Так что, если кто-то хочет привести деток, показать им таких вот, это что, лам? Не ламы, а как правильно? Как называется? Смотри. Ламы, ну не ламы. Бедная курица без этого. Ой, какая-то она дёртая, да? С петухом дралась. Ну что, подойдем с той стороны? Да, давай подойдем. Вот так вот здорово, представляете? Сейчас попробуем ближе подойти. Так, друзья, напишите мне в комментариях, как правильно называются эти красавцы. Что-то мы совсем забыли. Смотрите, какие они милые. Ой, я травку хочу дать. Что можно? Не знаю, да. Красавец, да? Красавчик. Нет, вот такое лучше, зелененькое, дай. А какие у него эти? Пазури? Ты боже мой. Какие у нас? А он и второй идет, смотри. Смотри, супер, вот. Ой, Вот, какие смотри, они, идет. какие они милые. Ты посмотри. Ой, ты боже мой. Вот, так что я говорю, что если хотите приехать полюбоваться на этих красавчиков, я думаю, можно вот сюда подъехать и вот посмотреть. Особенно это детворе будет интересно. Снизу можно, да. Ой, а вон еще совсем маленький. Ниже опусти. Они у себя слопали всю травку, и им теперь хочется еще. Ой, какая Аппетит травка разыгрался. вкусненькая. Они уже всю травку подгрызли. Как их можно погладить? Можно вас погладить? Нет? Нет, нельзя. Давай, погладьте. Носик погладим. Носик. Погладим носик? Давай носик.
Ну, конкретно у них там. Брекетов точно не носили. Так, друзья, ну на этом можно стоять, Да. смотреть вечно. И кормить их. И вечно, кормить да. их вечно, да. А продолжение нашего путешествия, в котором мы уже будем гулять по городу Плотск и показывать его вам, смотрите в нашем следующем видео. Спасибо, что были с нами. Не забудьте подписаться и до новых встреч!